При снимании этого видео я хочу вам порекомендовать такой канал Big Boss. Пишется это все с большой буквы. Он снимает про Майнкрафт и про многое другое. Все, что он захочет, он заснимет. Все. Всем привет! С вами Мод. И сегодня я вам покажу, как сделать в Майнкрафте Pocket Edition самодельный камин. Поехали! Так, заходим в настройки. Так, вот, нажимаем на рычаг, и у нас загорается вот этот блок. Как же его сделать? Я для этого разбил его на 7 частей. Первую часть раскапываем 2 блока вот так вот и 4 туда вперед. После этого, когда вы первую часть сделали, второе ставим вот здесь поршни и вот этот блок. После этого ставим на эти блоки раздатчик. После раздатчика сзади поршня подтягиваем редстоун. Вот так, хоп-хоп. Вот, как видите на экране. Четвертая до 5-я часть. После этого, когда вы это сделали, ставим вот сюда блок. Вот. И вот сюда плиту из булыжника вот сюда. После 5-й части протягиваем редстоун вот таким образом. Потом ставим повторители вот сюда. Вот вы поставили, они у вас были вот так вот на первой. Потом их вот так вот делаем 3 раза на каждую. После этого вы ставите камень вверх. Если вы не поставите, то у вас ничего не получится. Вот. Нажимаем. Если вы уберете камни, то у вас, как видите, ничего не получится. Поэтому обязательно ставьте камень наверх. Вот я вам показал, как сделать камин самодельный в Майнкрафте Pocket Edition. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.